Здравствуйте. Смотрел много видео, проблема была очень большая. Очень сильно скрипело сцепление при нажатии на педаль. Вот эту лапку отводил монтировкой, и все равно скрип был. Я сначала думал, что рабочий цилиндр, но скрип был. Значит, я его убрал с поля зрения своего, что это не он. И очень такой момент. Как бы так, сейчас. Вот тут вот здесь где-то лапка стоит. Есть втулка. Я туда запшикал ВДшки. И надо нажимать, а то, чтобы отверточкой подержали, и она проворачивается. И тогда скрип потом уходит. Смазывается, и скрип уходит. Я не знаю, может, надо менять, но это, скорее всего, надо будет снимать коробку для ее замены. Сейчас, то есть, скрипа вообще никакого нету. Я смотрел видео, что там надо цилиндр мазать. Вот, то есть, я нажимаю. Скрипа нету. Смотрел видео, что надо мазать рабочий цилиндр, главный цилиндр. Ну, все, мазал, влил 8 литров масла повсюду, а не прекратился. Всего лишь из-за пластиковой трубки. Ну, кому видео полезное, пишите.